see myself as an underdog. I think Neep's just being a bit humble. And I know he doesn't like playing against Terrence offline because it's hard to deal with harassment when you're under pressure. On paper, my performance looks really good because it's all 3-0s, but I think there are a lot of really close games or games that I probably should have lost in there. So I don't feel that good, but my results say 9-0, so I guess. I think Neep is insanely good. He is, like, among Snoot, my hardest opponent this tournament. So yeah, it's going to be an insanely hard match. I'm sad I couldn't continue my TPZ momentum. But, I mean, I'll do my best to prepare and we'll see. It's a final, so anything can happen. So I don't think I feel very much pressure anymore. Like, that was just a one-time thing. Like, well, of course he's going to be nervous. It's the Grand Finals. I think he has more nerve issues than me. So that's one thing going for me. I think I'll probably perform a bit better, like relatively in the final. I think my performance for the final is going to be good. For sure, if I'm playing well, I can win the whole thing. Let's get ready now for the Intel Extreme Masters Shanghai Grand Finals here as we begin things in China Joy and the Chinese crowd goes wild. It's wearing all black today, Kerais. I'm loving it. I don't know how he survives in this heat, but he does somehow. It is time. Euthermal versus Neeb. I watched them both this morning, sat with each other at breakfast. So fraternizing with the enemy, knowing each other in and out. It's going to be an exciting one, this one, because these two have gone basically from rags to riches, not only, well, throughout this tournament, but also from the very, very beginning of their careers. Now they find themselves in a grand final. Neeb, the terror of North America, going up against Euthermal, a replacement coming into this tournament, and has now found his way all the way to the grand finals. Funke? Yeah, what a great performance by both of them. I think on paper, we can see a Neeb that should go strong, and especially when you consider his form in PVT. Over his last 57 games, he's 49-8 in PVT. That's an amazing form in the matchup. And when you compare it to Euthermal's form, it's 30-21, which is not as good for sure. But, you know, whatever, it's still one game, one best of seven, and anybody could take it. And I believe here they come onto the stage, Neeb and Euthermal. Neeb still very young in age, and then Euthermal. I remember way back when, in 2012, at the WCS Netherlands Nationals, meeting this guy, and he was a shy, quiet guy, and from there to now, in a grand finals of an Intel Extreme Masters. He's still a shy, quiet guy, but now he wins games. Now he wins games. Doing well for himself, and of course Neeb on the other side. What a monster in Neeb. And the thing is, he's still so young. He's still got so many years of StarCraft II under his belt, guys. Mm-hmm. Yeah, these guys are so impressive. I mean, of course we've got Euthermal there on screen. He's kind of had that slow and steady rise, but Neeb here has really been a prodigy. He started out as a Terran player a couple of years ago, and he rose to Premier League status so quickly. Decided, hey, let's swap race, and within a year was making it back into Premier League. Now we see him there in his second Grand Finals this year. I mean, this has just been the next generation of StarCraft players finally coming into their element, and here in this Finals, we're going to see them face off. I don't think that the amount of people that try to switch race is massive out there, but most of those that do, they don't succeed. It's very rare. You know, people like Moro, Kanda have done it, only to name one of them. And obviously, I'm talking just like within StarCraft II, you know, from Brood War to StarCraft II, a lot of people have switched race, and some of them were very successful, like Classic, for example. But within StarCraft II, man, starting out as Terran, I remember he made it to WCS Europe, or rather WCS North America, that was played in Europe back then, Neeb, and didn't really, you know, impress. He showed some good things, but wasn't quite at the very top yet. Switches to Protoss, works his butt off, and now there he is considered perhaps the best foreign Protoss. Yesterday we were talking about it on the bus. Even Showtime was saying, you know, Neeb might be the number one. And obviously Showtime would be number two. But he's just so good. It's so inspiring to see that, and it should give motivation to all the young players out there that are still very hungry, because if he did it, I guess anybody can do it if you put in the work. We were mentioning in the pre-show that going into this grand finals,
there may be a little bit of a feeling out process going into the first game. I want to get into a bit more specifics with you guys, and what kind of approaches can they take to a first game here as a feel out, or does someone like you, Thermal, just go absolutely crazy? What do you think, Todd? I think feeling out makes sense, but the map pool is very important. Yeah. If there is a first map where somebody has like a prepared build or they think they're going to have a high chance of success with it, they're going to go for it. Right. Yeah, for sure. And I guess, sorry about that, but I guess something that would be really, really useful for you, Thermal, we've seen in every single series that he won convincingly, he started out with a cheese, a really, really fast cheese that made him feel really good about himself. It probably made the opponent feel worse. So I guess if he has that that potential on the first map that he decides to play, that should be a really, really good thing. Well, this is where you're going to make your opponents uncomfortable. It's a best of seven. There's no vetoes. Oh, yeah. Dasan Station's going to come out. We're going to see people just picking the maps that they love. I'm sure Neeb's going to be getting New Gettysburg out very early. Right. Because really, I mean, we can already imagine the dichotomy we're going to see. Hyper-aggressive Terran wants to make Protoss uncomfortable. Yep. And Neeb here is like, just defend. I want as much space between us as possible. I want my bases easily defendable. And it's going to be really interesting to see when they bounce between those maps, how do you play on your opponent's map? Right. How do you play on the kind of uncomfortable maps for the style you want to be playing? And that's the really interesting interaction you see in this back and forth map choice format. I'm a little bit worried about whether if Neeb tries to be aggressive himself. Like I said, you know, he could very easily go into some kind of chaotic game, which I think perhaps Euthermal would thrive in a lot better than somebody like Neeb. I feel like defensive safe, you know, third base set up perfectly would be the best way for Neeb to play. Obviously, I don't mean he shouldn't be aggressive at all. You know, War Prisms, with his micro, War Prisms and Adepts, always throw them in there, but he shouldn't go for all-out aggression, in my opinion. No, usually, these days, the PVT matchup is kind of figured out on the proto side of things. Right. Yes. We go for... yes. Dago for the Zest build. Like we mentioned, we had the European Zest, but he's out now. So maybe we're going to have the American Zest in Neeb. And if he does that, West Brandon, he should go for Robo Twilight, play defensively with Blink, and go for a third base. And that's when I'm really eager to see what Euthermal has to throw in the game, because if he doesn't do anything against it, I'm really, really, really worried. I think Euthermal's very good against Target, actually. One of the builds that's really already brought him some fame back in Leipzig that he was doing and threw a lot of processes of their game was when he was opening Cyclone and Marines and doing these pushes. And if you open Stargates, he would get one turret in each middle line and at the same time push out and kill your third base or do a lot of damage to it. So this was a tricky build. The meta shifted, like he's changed his style a little bit against Protoss, but if he was to do something like that and catches a Stargate of Neeb, Neeb could be in trouble because that build is really good against Stargate. I mean, that really has been one of the big balancing acts in the matchup recently. Uh-huh. A lot of Terran players are saying, oh, we struggled to just play a defensive game and then win later on. But there's been these crazy aggressive one base builds, these very fast aggressive builds, limiting third bases, these tank pushes that have been coming out by surprise on certain maps like Frozen Temple, sometimes on the back rocks on King Sejong Station as well. Yeah. So there's definitely these crazy aggressive options out there, but you just can't be too predictable with them as a Terran player. Mm. Amazing to see that we have this wealth of continents represented already in the Grand Finals. It's North America versus Europe in China. It couldn't really be better, to be honest with you, with Euthermal having his rise through. If he is able to win this tournament off the back of being a replacement, surely that is a story. The thing is that, I mean, even Neeb, even him winning this, actually going through and having that rise as well. So whoever wins, it's a fantastic result. So basically, it's two worlds collide. But also an amazing storyline, right? Yeah. Thanks, yes. Perfect. The narrative is strong in this one, Funker. If Euthermal wins this one, I think Roddy should play in the next tournament in Shanghai because the Dutch players are really taking over this city. That's true. Yeah, they're doing well. Just one more win, Roddy. Just one more win. We'll see. We shall see. The Chinese audience has turned out in force already here, and it is early on in the day. Scarlett is here too to cheer on me. Oh, yeah? She's got a match, I believe, tomorrow over here in Shanghai. Another tournament, and she came to give her moral support to her friends. They used to be in the same clan, on Fire. On Fire Scarlet, on Fire Neeb. So, she's come to help her friend. And I think best of seven in general, the finals like так, this, ребят, PVT, всем привет. Such a great matchup, a matchup in my opinion that got really, really better with Legacy of the Void in general. And the fact that we're going to have the integrity, the integrity, uh, yeah, the integrity, uh, the, oh,
All the maps being played. That's what I wanted to know. Scarlet. Yeah, Scarlet. Not caught trying to eat some fruit this time. It's going to be really positive for him. He's going to be able to throw all the builds that he has in mind. We've seen him do one base play, strong two base pushes with tanks and marines. We'll see everything that the Terran has to offer against Protoss. And the longer the game goes on in this matchup, I feel the more Liberators become more and more influential going up against a Protoss that maybe isn't teching up quite as quickly. How do you feel, Todd? Yes, but I would say it's probably better late game, especially like if, you know, he's defending all of the attacks, big or small, from Euthermal. Yeah. If Nib reaches Tempest and, you know, he's up on 5 bases with an ideal probe process, don't see him losing. I feel like a very important aspect of his finals too is Nib's mental state. So Grand Finals again, last time he lost in the finals to Hydra. Вот я, правда, не знаю, как бы они друг за другом будут или нет идти прямо такие. Посмотрим. A little bit lower down there in the map pool. So what are we thinking about this map order at the moment, fellas? That's actually really interesting. Frost coming out first there for Neeb. You know, quite a large map, but one where in certain spawns it can get a little bit dicey, you know, for the players. I think what we've seen from Neeb in the past there is him playing a very mid-game style. Doesn't rush up to Storm, often likes to get out multiple Immortals and really pounce on top of Terran aggression and shut it down hard. If he wants to play very solid, that's one of the best maps, I think, to just kind of, you know, get his scouts going early on, keep on expanding and go into a standard game, crush Euthermal in a regular game and say, well, get ready for the rest of the series, you're going to have to do crazy stuff because in a normal game you're not going to beat me. And to add on to that, I think if on this map Euthermal doesn't go for CC first, we'll never see it during the entire series. Actually, yeah, there is an interesting dynamic of CC first against Disruptor drop, which Neeb is so damn good. Mm-hmm. And then Orion, it's one of the actually more popular maps here out of the new ones that we've seen a lot in a lot of series. Mm-hmm. It looks like Euthermal with these map picks, Apotheosis, wants some large maps. Yeah. So Euthermal maybe как обычно хотелось как лучше, но лёг в 11 только. It's harder to scout the angles it's coming from, but поэтому очень тяжело. Alright, well, thank you very much guys for kind of running down what we have понемножечку. Of course, here for the Intel Extreme Masters Shanghai. Чемпионал. And of course, not only do we have the grand finals that's going to be happening, but you can see those VIP seats in the front. The reason is they are Kesper VIP seats. Понятно. Можно было комп включать, а самому вставать самое раннее. To determine who is going to win round three, will it be Jin Air or will it be самое раннее в половину. Stay on stream for that one. Да, Ворион, пока что продолжается. And then, of course, we will be getting that Pro League finals going in just a little bit. These two players are still kind of warming up. And we are almost ready to get into the grand finals. I can see Nathanius in the distance and Rotterdam getting ready to go here for this grand finals in just a moment. And the Chinese crowd getting pretty amped as well here. I want to kind of talk to you about predictions. We haven't really done many predictions this tournament, but I'm going to do it anyway here, guys. Спасибо, Кирилл. So, ну что, ждем не против Ютермала, честно говоря. Финал, там вот прогнозируют 4-3 счет, я слышу. Но мне почему-то кажется, что Ютермал против... Так, есть у нас... Есть клинфит. В эфире программа «Точка зрения». Я и ведущий Дмитрий Агаров. Какая точка зрения? Откуда вылезла эта точка зрения? Вот, все понял. Так, давай, Орин, потом про это поговорим. Вот. Надо будет связаться, как бы, и поговорить. Потому что я сам хз. Короче. Не досказал я про финал. Кстати, да, на кибетике и ставочки есть тоже. Сейчас мне вот интересно, какие там коэффициенты запилены. Вопрос в чем? Вопрос в том, что мне кажется, что финал этот не будет не супер фаворит. В финале 1.27 на 3, нифига себе.
Мне кажется, Ютер Мало совсем недооценивают тут. Но мне кажется, что если Ютермал и будет Нива побеждать, то это будет примерно так же, как Марин Лорд на последнем Дримхаке побеждал Нива. То есть это будет игра в одни ворота, скорее всего. То есть, а если будет побеждать Ник Ютермала, то будет наоборот. Вот мне кажется, что 4-3 счета быть не должно вот в этом финале. Но я могу быть неправ, на самом деле. Давайте смотреть. Теорин. Нет, зомбар, не знаю, что за болезнь, какая-то придуманная у тебя болезнь, походу. Короче, а где звук этой игры вообще? А, у меня YouTube стоит. Вот, Твича Клинфит поставлю. Твича вроде как-то такое ощущение, что чуть получше Клинфит Твича, чем YouTube у нас. По качеству. Идет адепт от Ниба, и он больше никуда не идет. Смотрите, минус адепт. Робот Твайлайт. То есть, нет, точнее, даже Твайлайт робо у Ниба, в общем-то, здесь ставится. Твайлайт, я так вижу, что не для Даркшайна сейчас делается. Будет заказан Блинк, видимо. Ниб поставил пилон, Ютермал летит вперед. Он, кажется, спалит сейчас этот пилон. Да, он палит пилон, смотрите. Дропается под него, сейчас сразу же его убьет просто. А вначале пилон терять не очень приятно, но искать рабочего это глупо, конечно, в этой ситуации ходить. Поэтому нужно просто залетать. Ну что, геленочки заехали, две пробки минус нули. Не вернулся, просто на том же месте пилон заказывает. Блинк уже на половине примерно готовности. Ну а здесь залетает Минка и 6 мариков на мейн. Все, дропчик на мейн пошел. Ошибка от Ниба, на самом деле, ужасная ошибка. Ой-ой-ой, Мазаркур отдан на ровном месте. Но гелионы, правда, без потерь выбиты. Сталкеров уже 6 штук становится. Нужно переконтролить, отвести. И нужно медивак попытаться сбить, видимо, Нибу. Что он и попытался сделать, но медивак улетел. Сейчас в космос, нужно Минку убивать. Да, выбивается Минка, и сразу сталкерами нужно вперед идти. Три он штучки дома оставляет. На второй базе Либератор все подблочил. Что происходит-то вообще? Ютермал просто тут напрягал его, устраивает конкретное. Два сталкера еще выбил Либератор. Здесь я так чувствую, что не надо три оставлять. Если хочет Нип успех своей атаки с Блинком, например, нужно поменьше здесь сталкеров оставить. Хотя нет, смотрите-ка, Либератор прилетает, и получается он прав даже. Пилон кривоват, правда, заказан. Либератора с Блинком прогоняет срочно. Там медивак, кстати, пытался вылететь. Сразу был уничтожен, сразу же был уничтожен. Сталкеры идут в атаку, все надо дом отблинкнуть назад, как бы тоже в атаку привести. Здесь не приходит, пытается с бункером разобраться, но это бессмысленно абсолютно.
Правда, 5 КСМ-ок выбил на сейчас на бункере убийстве. Сталкеров переблинкивал назад, они все дэмэдж получили, но все живые, сталкеров уже реально много становится, смотрите-ка. Плюс еще даже с мейна не пришла та часть, которая должна подойти срочно сейчас сюда на помощь. Начинается, блин, контроль. По-моему, это минус ютермал, ребятки, 79-68 по лимиту. Правда, блин, контроль кривой какой-то сейчас от него идет. Ой, как он криво сейчас блинканулся, это просто что-то было. Вот выблинкнулся всеми назад, дома часть сталкеров осталась до сих пор, 3. Вот их нужно было вести вперед, если бы они пришли, я думаю, он продавил бы, скорее всего. Привет, Осбин, рил-рил. Спасибо тебе. Короче, смотрим. Я еще пока вообще не проснулся. Буду в процессе просыпаться. Ну, сегодня, по крайней мере, не будет такой жести, как предыдущие дни. Пытается ютермал здесь принять оппонента своего внизу. Дропается вниз, ну, частью юнитов, но уходит назад, на самом деле. Короче, не смог убить сейчас ютермала НИП, и ютермал спускается вниз, и это больно для НИПа очень, я вам скажу. Почему? Потому что идет серьезнейший выход с дропом. То есть сейчас дроп на второй полетит, возможно, одновременно будет и выход происходить. Кофеек, думаешь, ну... Вполне возможно, да, что надо подварить кофейку. Неплохо они тут от минок уворачиваются. Разводит ютермал, он в это время контрзабегание делает. Минус зелок, минус сентря, минус эмортл. И он просто улетает сейчас, боясь подходящих сзади сталкеров. Ютермальчик у нас. Лимита больше, посмотрите, 71-41 по боевому. Все идет вперед одновременно. Нужно вылечить мариков, мародеров. Почему не лечить-то, я чуть не понимаю. Стимпач с ютермал принимает бой против сталкеров. Очень жесткий бой пошел. Сейчас минка копается. Приходит прирост. Нужно иммортла убивать. Иммортла убить не получилось. Минка вообще не стрельнула. Сейчас она сзади закопана. Ну, ютермал убивает, просто НИПа в лоб, обратите внимание, по-моему, здесь уже минус НИП. По-моему, это 1-0, 107 на 80 по лимиту, просто расшат идет, смотрите, какой жесткий. Как ютермал четко контролит, блин, я смотрю, и приятно смотреть, на самом деле, то, что делает сейчас ютермал, это очень хорошо. Смотрите, как он контролит, а. Он просто НИПа развалил в хлам вообще сейчас. Ну, НИП серьезен, сосредоточен. Что-то мне напомнило это Марин Лорда. Немножечко. Да, у ютермала есть планшетик. И что-то он на нем там явно пишет иногда, бывает, по ходу дела. Вот мне интересно, про лига вообще, она как после стрима, через сколько начнется-то? Ой, после финала ЕМа, сразу ли она начнется или позже? Потому что если, блин, позже, я поспал бы еще маленько бы тогда.
GeoCafe не пишет. Вторая игра, галактический процесс, Ютермал ведет 1-0, если что, ребята. Не знаю, какие паузы в стриме будут брать. Там комментаторы явно будут аналитика иногда подъезжать. Но давайте смотреть вторую игру. Ну, по анонсу, да, в 7 там про Лика стоит финал, но вполне возможно, что раньше, чем в 7 она начнется. Пробочка едет на разведку, сейчас здесь у нас барак. Газом барак, естественно, у Ютермала, и похоже, что это Ритер будет опенинг. Что-то основного стрима не видно на Team Liquid, странно. Ночной лазер? Не. Это забей, короче. КСМ-ку едет вперед сейчас. Погодите, и КСМ-ку Ютермалу пробка запилила, что ли? Я слышал звук тоже, но я внимания не обратил вообще. Спилил, да, ну это неприятно, но бывает такое еще со времен первого Старкрафта, когда на разведывательном рабочем оппонента, и он его контролит, ты теряешь своего рабочего. Тиран имеется в виду. Ну, неприятного здесь мало, но у Ютермала еще одна КСМ-ка вперед выехала. ЦЦ-шка достраивается, то есть неприятно, но ничего как бы сверхъестественного и страшного не произошло. То есть просто экономика на рабах хуже стала. Так, прошу прощения. Ну что, Twilight Robo у нас ставится. Уж не дарк ли это дров какой-нибудь? Ну, Роба раньше Твайлайта, призму я наблюдаю сейчас в заказе, но если это и Дарк Дроп, то как-то, мне кажется, рановато Роба по сравнению с Твайлайтом, да, как бы стоит. Да, Даркшайн пошел, посмотрите, ну, у Ниба свой билд, свои билды, все очевидно здесь, да, но что из этого выйдет, сейчас посмотрим. КСМ-ка-то сныкана на третьей базе. Вот Mother Core, сможет ее встретить или нет? Ну, пилон на рампе, кстати, есть, и заезжает КСМчик сейчас. Прогнал его НИП, адептами прогнал сейчас. Сейчас вообще уничтожит иллюзиями, нам это вообще не показывают. Вот на 9 часах только что КСМка была уничтожена. Летит вперед призма, разминулась с медиваком. А медивак с 7 мариками залетает на мейн сейчас. Нужно ставить увертяж куда-то, блин. Ютермал мариками напрягает. Жестко увертяж нужно ставить, но не ставит НИП никуда увертяж. Гейт есть. Да, варп трех сталкеров идет вместо дарков сейчас. То есть получается сейчас нету просто варпа дарков. Ну что за фейлы, блин? Как вот мне... Ну варпаните два, ё-моё, одного. Ну хотя одного нет смысла дарка никакого варпить. То есть НИП просто ждет сейчас свои секунды. Сейчас на варпе 3 дарка сразу и полетит вперед. Ставит третий Никсус, одновременно 3 минки летят, 2 марика, дропчик. Ютермал это прекрасно замечает. И дарки поперли, которые Ютермала сейчас разобьют просто лицо.
Я думаю, что это уже ГГ, на самом деле, Ютермалу. Почему? Потому что Дарков в этой ситуации отбить невозможно практически. Так, Уверчаш, нужен срочно Мазер... Медивак фокусит, НИП. Здесь Дарки режут рабочих, две штучки. Рабы пытаются их запилить. Это плохая оказалась идея очень для Ютермала. И на мэйне Дарк тоже режет, обратите внимание. Туретку сбивает, что ж ты делаешь-то? На второй базе минки 9 пробок, да, Ютермал потерял, но посмотрите, 45-14 по рабам, 71-33. ГГ, пишет Ютермал, это просто вщи вообще в хлам. Минус бул, ник его. Не готов к даркам. Может, аналитика сейчас будет, а может быть сразу игра. Ютермал только игру сыграет сразу в планшете, как вообще зависимый какой-то. Планшета зависимый, такое ощущение складывается. Ну что, начинается третья игра, поехали. Запилен Nexus, Gate, Gas, Nexus, кибернеточка, билд у Протоса стандартный абсолютно. И Ютермал решил, что не будет он больше Рипера играть, он играет Марика ЦЦшечку. Как через Рипера, только через Марика, то есть не тратя газ. И это будет факта. Чуть попозже. Реактор факта. Я думал, сначала факта будет, потом реактор. Ну, Ютермал решил по-другому. Через Марика сразу реактор. Ну, первую-то через Рипера играл, когда победил. Вот вторую проиграл. Посмотрим, проиграет ли третью не через Рипера. Второй барак достраивается. Это ранний, очень ранний стим будет со стороны Ютермала.
Ну, то есть, козырь Ютермала – это агрессивные билды, мое мнение, вот лично. Ютермал не умеет сидеть, там, 30 сэшки, там, какой-то жир такой тирановский играть, вот именно, когда просто выходит, там, на средней стадии, как любят, я не знаю, как Innovation любит, вот, выход сверх такой, серьезность двумя первыми медиваками делать. Ютермал, он играет агрессивно всегда. Ну, вот в этот раз нет. В этот раз он, смотрите, ставит третью ЦЦшечку, то есть факта, если и будет заказано, то чуть позже. Ну, НИП все иллюзии спалил сейчас. То есть он ЦЦшку видел и знает. Да, ребята, это финал. Всем привет на Твиче тоже, кто есть. Название стрима изменено. Естественно. Бой 7 у нас. До 4 побед идет финал. Третья игра, максимум может быть 7. И вот Оракул полетел. 3 адепта плюс Оракул. Как вот сейчас Ютермал это выдержит, все, я не знаю. Но на мэне 6 мариков наблюдаю. На второй базе я наблюдаю только 5. Вот сейчас 6 их станет. С мэйна приходят марики, и Ютермал адепт шатает просто. Адепт раз, два, минус. Но в это время Оракул залетел, и Оракул начинает просто разваливать вообще. Ну, туретка почти готова. 4-5 рабочих потеряно. Но туретка доделывается, Оракул отлетает. Не так уж много на самом деле дэмэджа получает Ютермал, я вам скажу. 6, еще одного рабочего убил, НИП. 45-30 по рабам. Ну, ЦЦшки 3, по 3 рабочих строятся. Я скажу, что Ютермал себя чувствует очень даже хорошо в этой ситуации. Единственное, чего у него нет, так это... Ну, у него есть инженерка, но почему-то у него в продакшене нету грейда. Вот он только атаку заказывает сейчас. Нужно было заказывать при готовности, тогда бы она бы вот... Была бы сейчас и Steam был готов, и в ближайшее время еще бы и плюс один было бы готово. Так плюс один еще не скоро, конечно, будет. Ну что, плюс 3 яйца у НИБа, робо строится. Третий Нексус уже начал добываться вовсю. 59-42 по рабам. Посмотрите, Оракул пролетает. Контроль Оракулом очень и очень неплохой. И у Термала только третья ЦЦшечка садится. По 3 КСМки строятся. НИБ уже очень хорошим плюсе по рабам. Нужно на третьей базе туретку ставить. Но по боевому, правда, и у Термал в плюсе. Но сейчас достраивается робо, сейчас достраивается 5 гейтов, то есть я так понимаю, сейчас будет призма, будет заказана она, да? Нет, обстержер первый все-таки заказан. Сейчас откроются гейты, 5 пилонов НИП делает, как вообще Бла играет, просто с запасом масс-пилоны пошли какие-то странные. Я вот не люблю ковроться с таким запасом пилонов, просто клепают, куда тебе столько лимита-то? То есть тут явно пушка какой-то планируется. Явно. Оракул кидает Revelation. Малики хоть и на стиме, но поймать его пока не могут. До варп сталкеров еще идет. Плюс один через секундочку буквально будет готов. Здесь сентри плюс сталкеры. Ниба не видит. Ниб не видит Ютермал. Ютермал после скана видит, естественно, Ниба. Смотрите, адепт поймал. Минуснул за пару залпов. Неприятный совсем расклад. Достраивается Immortal. Здесь марики, которые с Revelation еще плюс вперед идут. 4 туретки Ютермал ставит, кстати, на мейне по периметру. Вообще по 2 штуки, куда столько много-то. По рабам 58-67, уже почти нагнал по рабам, кстати, Ютермал НИБа. И по лимиту вообще вровень идет сейчас. Два адепта иллюзиями тут проверяют вторую базу. Ютермал был готов, стимпачил все. НИП не стал врываться, не стал рисковать сейчас.
делает скорость атаки адептом наполовину готовность, наполовину даже больше, чем уже наполовину армор делается первый. То есть атака есть у просто сейчас. Сейчас армор будет. Стимпачится, пытается принять бой, тут нип. Нужно апса подвести и нужно минки выбивать. Неплохой ряд филдов, 140-131 по лимиту. Да, получается, что Темпест там оранжевый юнит. Ну смотрю, посмотрите, как... Вот посмотрите, сравните, как дерьмово нип играл с Марин Лордом на Дримхаке и как он сейчас, например, играет. То есть на Дримхаке он по 3 призмы за игру минимум терял. Ну, вот сейчас призма тоже, правда, будет слита. А в этот раз он летит, видит две туретки и просто настолько резко меняет положение призмы, что прямо, ну, реакция очень крутая от него идет. Но все равно это ему не помогает, и он ее теряет в итоге на мариках, мародерах. Ютермал летит в контрдроп, у него 146 лимит на 160. Он сканит, где находится нип, посмотрите, насколько резкий просто ютермал из свичи делает. Заходит на ХГ, здесь два иммортла просто уничтожены сейчас. Пилон уничтожен раз, пилон уничтожен два. Будет ли уничтожен роба? Вопрос не подблинкивается. Тут мины просто развал делают. 7 пробок минус. Насколько крутой дроп от ютермала. Как он четко словил этот момент, что нип сейчас улетит. Посмотрите. Мариков кидает, все био кидает. Говорит, до свидания, мы полетели, медиваки. Ну а марики говорят плохие слова в адрес летчиц. Вернитесь, говорят они. Ну они улетают. Чё, блин? Женщины легкого поведения. Не этих мариков, тут других загрузят, сами понимаете. Вот. В итоге контратака адептами идет. 21 КСМ-ка, 23. На третьей базе адепты просто изничтожают все. Нужно законтролить их бы было бы сейчас. Здесь тоже адепт вернулся. 26 КСМ-ок слита, 39-65. Сейчас пользу Нибо по рабам. 2-2 делаются грейды. Две фаржи работают, дестабилизатор уже один есть, сейчас второй будет. Ответочка от Ниба прилетела, да, согласен, просто жесточайшая ответочка, и ютермал просто не смог отбить ее адекватно. Тупят очень сильно медиваки. Разделились, один залетает, остальные там тупо лезет вообще. Ютермал с контроль-то их все вручную-то все, ё-моё. Ну вот, один остался, три залетают сейчас. Ну нип рядом, в этот раз нип готов. Минку ютермал выбивает. Нип телепортируется ближе. Вообще жесткие взрывы, просто в хлам разваливается все био. Одновременно ютермал по хайграунду делает выход на... Четвертый Нексус. Здесь 6 или даже 8 либераторов. Один медивак в районе мейна висит. Все либераторы в куче разложены. И так разложено, что они будут одну цель фактически атаковать. Но Нип может слабое место какое-нибудь найти в этом раскладе. Будет он Нексус отбивать, не понимаю. Подходит Нип, ютермал. Несколько либераторов сложил. Вот Ревелейшн пошел. По минкам надо залп делать. Делает залп по минкам, и сейчас не подбивает либераторов, отбивает био. Ну, правда, сентри несколько потерял. В это время либераторы на третью прилетают. Нужно с третьей прогонять. Посмотрите, ютермал по рабам-то сравнялся. Короче, какой-то супер размен в этой игре идет. Нибу нужны темписты, уже он их и делает, собственно, сейчас. Либераторы блочат вторую базу, три штуки.
Ну, НИП заходит сам на третью, 9 рабочих уничтожено уже. Почему он не стал телепортироваться, не понял я, но почему-то не стал. Либераторы пролетают, НИП их сразу подловил. Ну, у НИПа, кстати, сейчас, вот я смотрю, ну как косяк? Это... Заходит сталкерами, НИП 2 потерял, минус 0 либератора на 4. Это забыл НИП заказать третью атаку, называется. Только третий армор был сразу заказан. Третья чуть позже атака. Не идет встречать ютермала НИП. Нужно залпы, нужно стрелять дестабилизаторами. В чем дело-то? Почему-то не боится стрелять. Сейчас только стрелял. Грелочка на муви летит. Сейчас будет слита просто. Там викингов несколько штук ведь есть. Отбивает НИП дроп сверху. Здесь принимает мародера Мариков. Нужно залпы делать дестабилизаторами. Иначе печаль. Где еще залп? Пошел еще залп. Нет, не пошел. Вот только пошел. Ютермал убегает, сплитится от всего вообще на достаточно легко. Плюс 6 сталкеров до варп, темписты не могут все минуснуть, но все-таки не вдержится. И Ютермал отогнал, сейчас Минка будет минус. На вторую попадает, а по адепту Минка залп делает. Ну там слишком много юнитов не наубивало, но на самом деле дэмэдж нанесла не слабо и убила адептика. И НИП идет вперед, уже гонит Ютермала. Это я так понимаю, что по грейдам у НИПа все неплохо. У Ютермала 2-2, по-моему, сейчас. Хорошо сталкерами отблинкнулся, сразу минус заминусовал. Еще одну мину уничтожает. 165, 154 по лимиту. Плюс 2 темп, сейчас будет 5-й Нексус уже у НИПа ставится. Макроигра такая пошла неплохая. Ютермал отступил, у него 4 базы добывается. Попытка дропа на мейн идет. Я вижу, что есть фьюжн кор у НИПа, но этот фьюжн кор ничего не производит. Простите, не у НИПа, конечно, у Ютермала. Фьюжн кор, погодите, а раньше либератором был вообще сделан? Я вот не уверен. Нету обороны стационарного Ютермала абсолютно. И сейчас адепты опять 5 рабов забирают. Не, ну почему? На мейне 4 туретки уже стоит, как бы, и как раз-таки мейн задефил Ютермал очень хорошо туреточками. Так, Минка делает залп. Хотя бы Минку дестабилизатором надо сбивать, чтобы понимает это. НИП, смотрите, Ревелейшн кидает, сразу же отлетает назад, то есть контроль очень четкий здесь идет. Темпестов 3 штучки есть, сейчас уже еще плюс 2 вылетят. И плюс 8 адепт, 197, 180, Ютермал идет вперед. Поспешишь людей, как говорится, наспешишь. НИП делает залпы дестабилизаторами, филды пошли. Залпы не так уж прям много дэмэджа наносят, но наносят, и НИП разбирает Ютермала. ГГ он пишет, там медивак полный юнитов сидит, кривейший бустер Ютермал. Но НИП играет сейчас практически безошибочно, прям скажу. То есть он супер четко контролит. Камбэк от НИПа идет вообще полный. Сейчас вот он не... Во-первых, он дестабилизатор не стреляет. Во-вторых, он не отдает лишнего юнита. То есть у него не летят призмы в тупую куда-то. Да, Оракул там залетел, еще что-то залетело. Кажется, НИП к первому своему титулу вообще стремится. При 1-1, какой камбэк? При 0-1, не проигрывал 0-1 первую игру, вот вам и камбэк. Ну все, говорят, аналитику подвезли, да?
похоже, комментаторы хотят что-то рассказать. Интересно. А что я без понятия? Фу. Next match. Ник Вильтермал. Но это в рамках ЕМа, а в рамках пролиги. Кстати. Интересно, время там свалило или как? Час 51 стоит сейчас пока что. Тайминг. Пролили. Они замещают ему голову. Пока что сейчас 51 до пролиги стоит таймер до начала игры. Если он так и сохранится после финала, и он получит на 30-ю минуту, you know, these guys would have to have a feel-out match to see what was going on. It felt like it took three matches for them to really kind of feel each other. Our first game seemed a bit kind of sloppy from Nibsai, one would say. Yeah, I think he ran into it with the wrong game plan. You know, I mentioned prior to the series starting how he shouldn't get too aggressive. And he was going to go for a blink build, which sure is good on Frost, but against this guy here, Euthermal can be very risky, so he ended up, you know, the pylon got spotted, he took a lot of damage at home, the Hellions got a bunch of snipes, and then the blink, he blinked everything, so he got trapped with a bunch of stalkers on the ramp, and then Euthermal from there, you know, Roddy made fun of course, made the impression of me, said look at the supply, but that's what you had to look at, because there was so much more for the Terran, and if he closed things out here very nicely. I actually want to disagree with you there, Tartan, and say that it was a good build choice, but horrible execution from Nave. I think it's okay to start out with aggressive. But, you know, I just think he didn't execute at all. Yeah, in general, just a sloppy defense in first game, right. And sloppy defense. Euthermal just, you know, rolling out with it and trying to finish the game with that late turn Nexus from Neeb. Second game is just the perfect transition, the thing that you can do with this build. You go Twilight, you go Robo, you want to play defensive, you can, you want to throw out, you know, a cheeky DT build, cheeky DT drop, and you can do it. And on this one, Euthermal, I think, had the opportunity to know that it was coming because he saw the Twilight Conceal not researching anything. Ну, тут я что могу сказать по поводу игры Euthermal'а? С одной стороны, он контролит, неплохо контролит, а с другой стороны, у него абсолютно лунтиковские решения, абсолютно лунтиковские движения идут. Какие? Вот как этот выход с либераторами? Что это за говнище просто? Идет био 15 лимита, там максимум просто, там 3-4 мародера и мариков 6 штук, и с ними летят 6 либераторов, ну что за бред, даже без медиваков, ну им прикрытие ж нужно. Сделает и все по-человечески. А он типа супер мультитаскер. Сейчас я тут сюда приду, туда и все везде развалю. Конечно же нет. He said yesterday, I hate New Gettysburg and TVP. I don't think I can really win macro games against any decent Protoss on this map. And yet he really took the fight to Neeb. He made it a close game. Well, on that point, my question then is, Is Euthermal, of course he is one game down right now, 2-1 to Neeb, but is he playing better than you expected him to coming into this with a lot of predictions going Neeb's way? Well, he won a map against Neeb, so. Yeah, he hasn't lost the map yet, so I guess he's not doing too bad. Right, right. Definitely, I think, could have
done a few things better in that last game. He lost a lot of SCVs to just a couple adepts, so as good as Nibis with those adepts, maybe being a little bit more ready, yeah. Maybe a couple sensor towers to see this coming, I don't know. Говорят, спросил Кайрварис вопрос, типа, как вам Ютермал, нормально ли он с ним играет, как вам, типа, серия, нравится или нет? И тот пошутил, типа, он карту у Ниба выиграл уже, типа, что это уже, как бы, нормально, потому что, например, у Ниба никто пока карты не выиграл. 3-0 Турмин, 3-0 Гидра, 3-0 Шоутайм. С первого карты он проиграл в финале пока not going for that crazy cheesy play, which we may have expected before the series started. So I think he's going to play it relatively straightforward. What do you think, Funko? I would say we'll see Aliens again. I think it's a really, really good map for it. Probably a drop with the Widowmine, couple of Marines maybe in the main, the Hellion run by that we saw on Frost. And that was actually the game that he won. And I think that build is pretty fit for this map. All right. Well, thank you very much, boys. Once again, fantastic as always. We're going to head over to the casters to find out on game number 4 of the grand finals of the Intel Extreme Masters for Shanghai who is going to take it. Nathanius and Roddy, take it away. Соперники так себе. Соперники кого так себе? Ну что, ждем игру. Ютермал, Голландия и НИП США у нас бьется. Два игрока, Тиран против Протца. Неожиданно видеть в финале, конечно, Ютермала. НИБа вполне ожидаемо. Он лучший по уровню не корейский игрок на данный момент. Он реально хорошо играет сейчас. И карта Апофеоз у нас. Ну а я всех приветствую. Благодарю, что пришли. Вроде полегче немножечко стало после подъема. Опять я, блин, 5 часов поспал, в 11 лег. Ну что, выходные. А, соперники не вот так себе. Ну, хз, хз. Шоутайма как бы 3-0 он запилил, например. Победителя сезона вообще ВКС в Европе и лучшего европейского протца. Топ-3 Европы как минимум. Шоутайм, Нерч, Ютермал, наверное, так еще там Снут есть, как бы, ну. Короче, очень критового игрока он запилил, я тебе скажу. 3-0. В предыдущей стадии. А там Тодминка, я забыл, кто еще, кстати. А, и Гидру. Ну, Гидру у них уже по привычке 3-0 запиливает. Прилетает Рипер. А Ютермал Снута запилил. Вот что самое главное в первом туре. Вот кого ему нужно было убить. Начинается контроль. Почему опять стоит чертов Ютуб, а на Твиче идет стрим, я не понимаю. Вот у нас, я смотрю, Рипер куда-то палит уже там, вовсю палит он просто и... Где-то пробки гибнут там. Адептик есть, два рипера есть на мейне. Но, кстати говоря, посмотрите, у Ниба нету Нексуса. А у Ютермала прокси. Ну, это вот это в этом весь Ютермал. То есть, не получается нормально. Давайте будем сейчас проксик хлам какой-нибудь делать. Говорит Ютермал. И окупается прокси хлам, но убивал рабочих сейчас. На него против Пулта это классика жанра. А еще Шит даст.
Я вот, честно говоря, более часто вспоминаю Шидаста. Это ж как, блин, бомбануть должно, чтобы, я извиняюсь, чтобы на турнире на лане просто писать такое. Ну что же, Риперка принимает адептами двумя НИП. Будет ли вперед он иметь и вопрос? Хороший Феникс строится сейчас. Оракул летает. Согласен, проверять надо. Залетает Оракул. Циклончик имеет место быть. Не принимает решение пофокусить просто рабочих по максимуму. Убирает 6 в итоге. А здесь банша. Сейчас она будет с инвизом. Есть, конечно, фениксы, но Роба не успевает по таймингу к необходимому времени. И банша сейчас полетит и будет больно, скорее всего, Нибу. Но ютермал не летит по КД сразу же баншой. Вот он летит, когда уже готов инвиз, а можно чуть раньше было начать харас. Ну, хотя, если бы он раньше начал этой появление Роба, то могло быть больно. В итоге улетает. Так, баншу встречает НИП. Сейчас будет опс готов через несколько реально секунд. Он будет готов. Здесь везде рабочий КДС вылетает. Обсервер. Все, банша минус. 5 пробок уничтожено. Берет обсервер, летит на вторую базу. Банша инвиз вырубает. Это такая ошибка ужасная сейчас со стороны ютермала. Вырубить инвиз была. И минус сразу банша. И тут старпорт улетает. Короче, просто на изичах отбил 2 банши. Не, посмотрите, потери 1050 на 650 в пользу Протса получается. А знаете, в чем вся соль? В том, что Тиран вложил в это все дело еще просто немерено ресурсов. То есть у него инвиз был за 100-100. У него был старпорт, который просто сейчас не работает. Вот он улетает домой, но понимает ютермал, что ему и медиваки-то нужны здесь и сейчас. Потому что био уже почти со стимом и почти со щитами. И вот он ставит старпорт просто где-то там вдалеке. И строит медиваки будет он прямо там вдалеке. Так, прилетели фениксы, 2 КСМ-ки подрезали. Но минка сделала ему очень больно, они все красные. Ну что же, пока еще, конечно, лимит у ютермала очень даже неплохой, 68 на 74. Но тяжело ему будет выходы делать. И знаете, в чем очень серьезная проблема заключается? В том, что вот такой старпорт на, там вот на 2 часах, как сейчас он стоит, это вполне нормальный расклад. Но это вполне нормальный расклад при отсутствии... При отсутствии фениксов на карте. Потому что сейчас, если ютермал вот этот выход первый потеряет, то, возможно, потом будут медиваки находиться. Но если выход он не потеряет и будет просто здесь контролить достаточно долго, может быть, все хорошо. Так, Сентрю подрезал ютермал. Великолепный фокус сейчас был циклоном. Просканил, чтобы, собственно говоря, разобраться. Здесь он еще потом со всем этим делом прилетает. Так, фениксы прилетают, поднимают 3 мародера и циклона. Естественно, НИП все в итоге отбивает в легкую. У него 58 пробок на 42 КСМ-ки ютермала. И у него золото добывается, что самое главное. А золото это очень хороший расклад. Иммортал тут предупредительный залп дает, говорят, не трогайте золото мое, ребята. Сталкеров бы несколько штук не выворпануть, а то что-то... Заходит ютермал, минусует, камни хочет минуснуть. Прилетает не фениксами, разваливает, поднимает минки. Поднимает там мародеров пару штучек, ютермал его пытается разводить.
прилетает Либерок, уже две штучки, два Либератора прилетают. И НИП собирается выбивать их просто сейчас. Часть адептов вниз телепортирует сейчас наверх. Но нету до сих пор ни одного сталкера, ё-мо. Что ты делаешь, НИП? Где сталкер-то хоть один? Фениксы это хорошо, но фениксами тяжело все это дело сбивать. Адептов просто разрывает ютермал снизу. По лимиту НИПа уже меньше стало. Посмотрите, просто пришел, просто заблочил лоу-граунд на золоте. Просто завалит камни сейчас и просто будет уничтожать НИПа. Это дичь какая-то творится просто, я даже не знаю. Сможет НИП поправиться здесь, справиться с этой напряженной ситуацией? Не сможет. Телепорт золото делает, он уже золото решил отдавать, что ли? Ну это ошибка, ё-моё, какая отдача золота? Ютермал видит, что НИП сдал просто, сдал свою базу, ну что ж ты, ё-моё. И минусует. Там армия-то хорошая, что сдал-то? 56 пробок на 42 КСМ-ки, то есть у Ютермала двухбазовый прессинг, но что-то печально все. Нет, не с Блаем не был готов к Блаю просто. Но я уверен, такой игрок, как НИП, вот он один раз так проиграет, и второй раз уже так его будет не пробрить. Ну, чизы Блая хоть один-то раз они работают. Там же три чиза подряд было. 126-79, в этой игре все очевидно, ребят, это 2... Это 2-2. НИП против Ютермала. Либераторы просто разбамбливают все вообще в мясо, посмотрите. Тут сплошная зона демократии установлена просто. Установил и бесполетную зону, и зону, где гулять нельзя просто. Ютермал сейчас над НИПом прямо. Почувствовал американец, что такое, когда самолетики бомбят. Ютермал, вот, ну, по КД, смотрите, просто. По КДшечке. Только сыграл игру, сразу там что-то на планшете потыкать надо пальцем своим, блин. Может, он в Твиттер каждый раз пишет после каждой игры, типа. Меня минуснули там. Разложил в говно, залиберировал. На ставки, думаешь, делает. Не ставки делает, а минимизирует риски. Си-револьвер. Да нет, на самом деле, конечно, Ютермал ничего не делает, потому что это было палевно немножечко. Может, кто-то что-то пишет. Ну, кстати, интересно, правилами это разрешено. Ведь, например, репки нельзя смотреть, но он может с кем-то общаться в соцсети какой-нибудь. И ему кто-нибудь будет писать, НИП открылся так-то, НИП сделал то-то, типа, будь готов там, и т.д., может, так, типа, как тренерская помощь такая, знаете ли. А чё это, в легкую можно сделать.
4-3, либо 3-4, ну, может быть, да. Я так понимаю, после этой игры будут аналитики еще немножечко. Только потом продолжение. ЦЦшечка пошла. Прокси-факта у Ютермала сейчас. Карта у нас станция Король Сиджонг. И прилетает Рипер сейчас. Ну, что с прокси-факты будет делаться? Вопрос хороший. Два залпа успел Нип. Вот я говорил про то, что Рипер, вот иллюзии Рипера. Когда она, иллюзия, точнее, адепт, простите, какого Рипера, когда она за Рипером летит, в спину ему упирается, можно при хорошем контроле два выстрела сделать. То есть ты делаешь сразу после телепорта, она выстрел делает, и потом ты сразу же одновременно с этим выстрелом жмешь на мув в направлении движения Рипера, как бы, и когда он уже кажется вне рейнджа, атака в местность, в пол, нужно чувствовать этот момент, правда. И он успевает сделать еще удар, но толку от этого мало, если у Рипера полное ХП. Вот если у Рипера нет полного ХП, тогда это помогает. Можно забрать его с двух залпов. Так, Твайлайт доделывается. Ну, будет ли это Блинк Твайлайт или это будет Даркшайн? Похоже на Даркшайн, потому что не привел пробку сейчас. Да, пошел Даркшайн. Рипер минус, адептов прекрасно видит здесь Ютермал. Ну, Ютермал это прокси Старпорт, и сейчас минки полетят, две штуки первых уже. А тут хотя не, погодите, призма готова, и сейчас оп сразу будет заказан просто в этом робо. Правда, не втыкает, вот опс пошел. На мейне пилуна нет еще, но минки уже прилетают. Какая реакция будет у Ниба? У Ниба будет моментальная реакция, великолепная, я бы сказал. И вот самое главное, что Ютермал спалил Даркшайн сейчас. Минку не дал вкопать сейчас он вторую. Адепты куда-то там телепортируются. Призма уже рядом. Туретки, где Ютермал? Есть инженерка, туретки не ставят. Это дурак, что ли, или что? Он не заметил пилон. А нет, погодите, заметил все-таки. Я думал, что сейчас Ютермал просто пилон не спалил, он поэтому и не ставит. В общем, тут вредочек никаких. А оказалось, что нет, все-таки заметил. Так, сталкер убивает минку одну. Четыре рабочих либератор сбривает и сразу же улетает. 59-62 по лимиту. Здесь уверчаж не поставляет. Ну, этого мало уверчажа. Прилетает два дарка. Аккуратнее надо призмой контролить, а то сейчас чуть на туретке не слил. На мейне опять либератор. И опять в зону его попадают рабочие, но он бьет сейчас по газу. Но не только по газу. 8 пробок уничтожено. Так, пойдите, а где 8-то? Еще минка на второй жахнула. Пробок уничтожила. Ну, третий Нексус троится, знаете. Если НИП тупо отобьется, у него все нормально будет. Либератор на второй базе. Реакция очень хорошая. Сталкеры приводятся сейчас. Но там либератор так стоит, что это минимум 2 сталкера будут потеряны в убивании его.
Хотя можно сбоку зайти, НИП, ну что ж ты делаешь, ты не делай. Ты так больше, минус сталкер, сразу получивший дэмэдж, 2. Это 3 сталкера, это 4 сталкера минус просто. 4, 5. Да вы прогоняете 6-го задэмэджил. Это вот это называется либератор, который обоссывает, я извиняюсь. Он просто сейчас реально... Вспомнил я старый рэпчик, просто группу Юг, толстый струей, его смех потуши просто, он говорит. И он потушил просто, реально, Ниба смех вообще вот эту, Ниба гонор, там улыбку реально, ну это было жестко сейчас. Рабочих не убил, ну убил, что убил-то, 5 сталкеров убил. 10 пробок заминку, НИП, иди домой, все, отдохни. Сейчас аналитика, тот сейчас расскажет вообще, как хорошо взять у НИБа карту. Похоже на 3-2 в пользу Ютермала вообще. Ошибки. Знаете, что самое интересное? Я несу всякую чушь сейчас, да, вам весело там, что я эту чушь несу, но... Прикол в чем? Это не заслуга нифига Ютермала, это НИП какой-то бред вообще делает, честно говоря. Ошибки ужасные с его стороны идут, но до сих пор у него есть шанс на победу. Почему? Потому что Ютермал двухбазовое давление играет, а у НИБа уже третий Нексус есть, у него уже по рабам больше, но по лимиту по боевому меньше намного. И идет выход, ой-ой-ой, призма минус, дарком, прям погорела призма, жесть-то какая. Не плетает тут такой, типа, полетаю, ничего страшного не произойдет. А там уже целая армия идет наркоманов со щитами. Сейчас плюс один будет, фугасы будут сейчас, то есть био полные игры. И по 3 медивака строят Ютермал с 2 старпортов, один дома старпорт, между прочим, находится. На мэйне прилетает Либератор ГГ, пишет НИП, видя эту армию. Разгром, просто разгром. Шесть часов утра, все окей. Так запись же выкладывать надо еще, будет. Скажет, что там. Что там, помидор упоролся, что ли, там с утра? Ругается что-то. Дети ж смотрят. Ну как тут не поругаться, ребят? Ну, блин. Скарлетт пришла. Вот она, красавица. В Китае тоже. Погодите, даже не... То есть Скарлетт не участвует в турнире, но поехала в Китай помочь Нибу. А, она в НСЛ участвует, по-моему, да? Точно, точно. Ну все, Скарлетт под столом, это... На самом деле это вообще ключ к победе. Блай одобряет, знает. Ну что? Как простонародье. Так, СПА про Лига финал уже заанонсировали следующим. Ну все, через минуту будет малость аналитики, потому что следующая карта может быть последней. Естественно, это должно быть. 5 карт у нас сыграно, минимум 1 и максимум 2 будет отыграно. Если сейчас не сравниваем счет, то 3-3 и
решающая карта. Или более термал вперед. Весело, весело. Intellect Stream Masters Shanghai here, as we are potentially one game away from the conclusion of our grand finals. And I suppose, guys, we could even thank the MVP of the tournament so far, Major, for not turning up. Because at this point in time, Hugh Thermal coming in as a replacement, one game away from solidifying himself a first ever title. That's amazing, Funko. That's an amazing, amazing feat. And you could. А знаете, что говорит Кайларис? Что мы должны сказать спасибо MVP этого турнира Мейджору, потому что он отказался от участия, его заменил Ютермал, который на одну карту находится от победы на турнире. Нормально так подменил, да, как бы? Подменил и всех развалил. I love this build. This build actually originated from Daishi, the French Terran player. He used to use that build quite a bit against Drogo, for instance. Yeah. It was working pretty well, so that proxy Reaper into proxy Starport and Cloak Banshee, that actually works pretty well. But in this game, it was really the build that put him in a really good spot. It was just his tactical decision making around the gold that made him win this game. And I think Neeb kind of screwed up when he wanted to recall to that base. He got beat by that rock, but Yutomo just seizing the opportunity. That was really nice to see. And then King Sejong Station here, pick and disagree all he wants with me on the desk. When you play against a Terran, especially on this difficult map like this, you need to play more defensive. If you play aggressive, as Neeb did with the DT drop, здесь минка 10 пробок минус 0, это забейте называется. Вот в этой игре не поплыл последний я бы назвал это поплывом. Либератором не готов, и минка 10 рабов минусует, как бы. It feels like, especially from that game number 5, that it's kind of Neeb fighting against himself, struggling against himself, because when it comes to some of the defensive moves that he's trying to make, he's not quite making them look as pristine as he had throughout the tournament. Yeah, I think you could be a little bit critical of his pylon placement. I mean, if he positions his units just perfectly, I think he can get away with this. Yeah. But there was a few moments where those Stalkers were getting stuck on each other with the Liberator. He didn't go and scout for it very early on for that proxy. And you'll see, for instance, a lot of high-level PvT players in that matchup on Sejong, they love to send a probe and scout up there because it's such a common proxy location. Yeah. And often Terran will scout it as well. So, not having the early warning necessarily, and things just got out of control there. And I mean, really, I've just got to be thinking about what's going through Neeb's head. That really is that game where everything goes wrong over and over and over again. Yeah. But this was literally the opposite of Galactic Process, like where DTs didn't get spotted, won the game right out this time. They got spotted. They didn't do much, just got a couple SCVs, and they put him really far behind. Not even a pylon in the main middle line, The casters talked about this. This is what Terran dreams are made of, right? Yeah. Mm. Well, map number 6 is going to be Desan Station. Oh. And I said that with a smile. Oh, yeah. Because we made it to game 6, and we made it to this crazy, crazy map. Are you guys expecting anything in particular? Kind of keep the short, boys. I don't really know, because we haven't been able to see that many games on Desan Station yet, and especially in the PvT matchup, I didn't see that much. Not so much. I wouldn't be able to say, but the map is kind of crazy anyway. Да, Desan Station. Ё-моё, какая карта у нас сейчас весела будет, ребятки. Desan Station, следующая карта, между прочим. Let's see. Never gonna happen. Never gonna happen, though.
All right, well, thank you very much, guys, as we are about to get into game number 6 on the Sand Station between Euthermal and, of course, Neeb. Handing over to Nathanis from Rotterdam. Таль 1974 поддержал ваш канал на сумму 100 рублей. Зашарлеть под столом. Спасибо тебе, Тал. Это не мне спасибо, это Скарлетт спасибо, надо говорить. Спасибо всем за поддержку, приятно в столь ранний час. Вот. Надо было открыть вкладку, просто, чтобы он сказал, мужик. Вот, ну всем я премного благодарен. Поддерживайте, ребят, меня и мой канал. Фу, да я сам, конечно, виноват в том, что в таком состоянии встаю, потому что все-таки выходные и хочется с друзьями встретиться иногда, как бы, да. Вот вчера зашел к другу, посидел, там купил брюки себе, сходил, а то как бомж хожу, надеть нечего. Вот, поддержал отечественного производителя, сплавовские взял немножко. Хорош. Хорош. Что такое? Ну, в итоге вернулся в 10, в 11 часу домой. В 11 только лег. И опять 5 часов. Опять трое суток подряд я сплю по 5 часов. И всегда, каждый раз, как обычно, как вот как в школьные времена, в институтские вспоминаю, типа. Не выспался там, к первой паре надо вставать. Хотя, если я дико не выспался, то к первой паре вставать. Конечно же, установка была дана, но нет, никто никуда не вставал обычно, да? Вот. Но иногда и такое происходило, когда надо было сильно очень. Всегда думал и тогда, и сейчас, что вот днем посплю, типа, ну да, конечно же, днем посплю. Ни хрена днем не посплю. Потому что потом уже днем думаешь, да ну, лучше наоборот не буду спать, пораньше лягу вечером. А вечером как бы стандартный расклад. Кто-то сегодня вообще не спал. Ну вот кто сегодня не спать, в принципе, как бы и такими делами заниматься, я считаю, это опасным моментом вообще для меня. И что-то Twitch начал вообще косячить. Я сваливаю с Твича на YouTube, короче, ребята. Ну, в плане, конечно, клинфида из Китая. Этот турнир организован великолепно. Все работает. Привет, Акирыч. Залетает медивак. Минка дропается прямо рядом сейчас. Минка копается. Две пробки минус, адепта два приходит, сейчас будет бабах, и сейчас адепты будут минус вообще. Верчаш выставлен, сваливает из-под него, сваливает Ютермал. Гелик заехал на вторую. Так, два гелика заезжают, в это время адепты минусуются, минка падает, гелиончики приехали. Надо адепта минуснуть, гелион поехал на вторую разваливать рабов. Мазеркор хочет подрезать... Как же секунды не хватило просто, чтобы подрезать такой ундемедженный был в хлам весь. Но 6 пробок уже уничтожено, обратите внимание, ребята. И Ютермал просто улетает сейчас, просто улетает. Начало, считаю, для Ютермала лучше не придумаешь вообще. Ну что, либератор прилетает. Ну здесь нечего, блин, убивать. А, ну хотя, почему? Зону сейчас создать бесполетную. Без юнитов протоса, точнее.
Не, не получилось. Так, в это время призма Ниба летит к Ютермалу. И посмотрите, несмотря на весь харас, Ниба просто на 20 лимита больше сейчас. Это же жесткое преимущество. Сейчас еще рабочие затерпят некоторое количество. Минка залп делает, Минка всех КСМок продемеджила просто жестко. И посмотрите, как Иммортал просто нафокусил сейчас. Но в это время контрдроп идет от Ютермала. Вот так. А почему Иммортал ты призму кинула? Блин, братан там ножками маленькими семенил-семенил своими. Но ножками дело одно семенить. Но другое дело... Так, уверчажи выставляются. Улетает Ютермал, не подбивается. Но другое дело убить всех. Зачем призма кинула беднягу Либератора? Не знаю. Нип ставит прокси-гейты, посмотрите, три прокси-гейта пошло. Скорость таки адептом делается, кажется, он собирается атаковать Ютермала. Но по какому направлению будет атака? Прямо в лоб? Через 3 часа? Или через 9 будет заходить Нип? Я не знаю. Гейтов добавлять, может, он еще прокси-нексус хочет зайти. Да, и прокси-нексус ставит, смотрите, третий. Это хитрая игра, от него сейчас очень идет. Но если ты ставишь прокси стоп гейтов, зачем тебе Никсу стоит? Ну, если размен будет, будет куда переселиться с другой стороны, но... У Ютермала уже Steam готов, у Ютермала боевого больше лимита, чем у Ниба. Ниб летит вперед, призма и сейчас будет атаковать, судя по всему. Здесь Либератор собирается сбить, нужно срочно разложить призму и сталкеров пару варпануть, все. Минус призма. Типичный НИП, я бы назвал сейчас эту ситуацию. Что он делает вообще? До варп сталкеров идет. Блинк заказан после скорости таки адептом. То есть сейчас должны были бы адепты быть уже на мейне у на оппонента. Ютермаловском мейне. Сталкерами принял дроп. НИП, Ютермал дропнул всех юнитов сейчас из медивака. Так, я оставил там пустой, только медивак и криво сейчас возвращался. На пилоне его отдал, Ниба много, лимит сейчас, Ниб собрался, кажется. Нужно выгонять отсюда, посмотрите, иначе заблочит наглухо просто рампу. Заходит Ниб вниз, сталкеры спускаются, адепты уже снизу, кажется, Ниб разбирает. Минку фокуснее, Минку не смог Ниб отфокусить. Уходит обратно на ХГ, да его же... А чё не боится его больше просто Ютермал, и он боится при этом. Так, призма летит вперед. И опять отдается. Мне это дежавю какую-то с Марилордом напоминает. Куда у Ниба призмы-то летят постоянно сейчас опять? Так, пробочек увел сейчас Ниб. Побоялся, что развалят Нексус ему, что ли. Ну все, спалил свой прокси Нексус сейчас на пробками явно вот этими проходящими сейчас рядом. Не, Ютермал не глупый, он начинает кайсить, просто 5 рабов уже забирает. В это время блок все еще идет мейна, Ютермал. Ой, Ниб телепортируется, Минка, куда ты адептов? Эскейп не жмет вообще, что за ошибки-то такие у Ниба? Просто Ютермал его сейчас разваливает. Мне прямо больно на это смотреть. Ниб, что ж ты творишь-то вообще? Зачем ты так подставляешь-то всех вообще? Теперь придется на два направления отбиваться, но тем не менее, если Ниб выдерживает вот здесь вот движуху всю,
то тогда он может рассчитывать, в принципе, на победу. Почему? Потому что у Ютермала двухбазовый прессинг идет, он заходит на ХГ, Верчаш выставляется, но НИП не готов этому ничего противопоставить. Заходу я имею в виду на ХГ. Потому что под Либераторов нечем зайти абсолютно. Вот Давар по адептов пошел. Медивак на один выстрел оставалось, там 8 лимита сидело в этом медиваке, там весь лимит был вообще. Ютермала, НИП смещается на мейн всем своим боевым лимитом, Даварп новенький, идут, нужно уверчаржа ставить, где уверчаж-то? А нет, 50 энергии нет, прошу прощения. Ну и все, Ютермал громит, уже мейн НИБу. НИБу нечем ответить на это абсолютно. Почему? Потому что Либераторов слишком как-то много, а адепты телепортируются поздновато, Либераторов НИП не фокуснул. 4-2, Ютермал, это победа в турнире, мейджора заменил, победил. Просто царь вообще. Задавил НИБа вообще в хлам. НИБ поплыл еще в прошлой игре. В этой игре он уже какой-то бред абсолютный делает, я вам честно скажу. И я не вижу шансов ему отбиться. Лимитов в два раза меньше боевого просто, чем у Ютермала. ГГ 4-2 Ютермал. Очень радостный он. Это да, ребят. Не может НИП свой первый титул выиграть никак. Просто не может. Первый трофей Ютермала вообще. Right there, as you thermal, 4-2 against NIP. Шанхай это для голландцев золотая какая, золотое место. Почему? Здесь выиграл Карстом, об этом вчера говорили, и сейчас Ютермал. For him as a player, but even for the race funker. Yes, it's amazing to think that the last premier victory of a foreign turn has been 4 years ago with Tori Zane during DreamHack in Stockholm. Wow. Like, what the hell is this?